Ну вот мы видим справа пролет поднят вверх почти вертикально. Мы прошли по Троицким мостом, слева Троицкая площадь, первая площадь города, где находился первый храм Троицкая церковь. Она не сохранилась, установлена памятная часовня, золоченая главка к 300-летию города. И слева за деревьями огромный голубой купол и стройные минареты мусульманской мечети. Непривычное строение в северном городе. Люди разных национальностей строили Петербург. Мечеть поставлена на месте бывшей татарской слободы. Здесь же слева был и первый порт. Именно сюда прибыл первый корабль из Голландии, груженный вином и солью. Чему Петр I был несказанно рад и щедро наградил всю команду. Стилизованный под старину фрегат слева напоминает нам об этом. Ну а справа деревья старейшего летнего сада, всего на 1 год сад моложе города. В 1704 году произошла его закладка. А знаменитая ограда была установлена подлинно времена Екатерины II, когда сад отделялся от него проезжей части. 12 лет вручную ковали ограду тульские мастера. 36 гранитных колонн, попеременно увенчанных вазами и урнами,